Говорят, что все сбито, от обломка возник пожар. На небольшой площади. Но все уже погашено, а света нет. Но его просто нет, он ушел. Цинізму росіян не має меж. Рупори Кремля продовжують вигадувати теорії, хто ж атакував Київську дитячу лікарню? «Охмадит». за версію пропагандистів для Росії. Удар по дитячій лікарні немає сенсу ні з військової, ні з політичної точки зору. І, взагалі, росіяни ж дуже прагматичні і не стали б витрачати дорогу ракету. ж не здають простого питання, а за Росії наносити удар по лікарні? Ну от спіліті. Несопоставимо. Абсолютно ни с военной, ни с политической Никакого точки смысла. зрения Правильно. это не имеет абсолютно. Да, и они дают какой ответ. Потому что Россия это инфернальное зло. зло. Нет, Все. это понятно. И поэтому Россия уровень. это делает. Для чего? Потому что она может это делать. Потому что вот. Россия такова. Что абсолютный идиотизм, почему Орбан и говорит? Вы чувствуете, придите, русские очень прагматичный народ. Очень. Зачем это делать? Опять же, мы, мы же берем, вы, и, и вы, и я, мы, мы берем две стороны, Украину и Россию, да, ну, в этой ситуации. А там же много игроков, а там британцы, например, есть. А я вот не знаю, вот вы говорите, я думаю, это система ПВО, которая прилетела, потому что, может, она догоняла, как говорят специалисты, а может, и не догоняла, но прилетела, туда она прилетела. А я возьму более циничный вариант. Я, я... Вот мало верю в то, что вот украинец сидел на, за, за какой-то этой системой и нажал кнопку, понимая, что эта ракета полетит, допустим, в Ахмадет. Но я абсолютно спокойно себе могу представить британца, который это сделает. Ну вот, вот вообще, циничного да нет, человека... Стрелял он не в Ахмадет, стрелял он вверх. Просто что-то не сработало и упало на Ну, а, а если взять более циничный вариант? Вот если взять более циничный вариант. прям туда и цель. А да почему нет. Но ну, а я разу... не знаю, разрушение будет. Я не знаю. Линии. А что на третьем уроке повномасштабной войны российская пропаганда вызнала, что так званая СВО провалилась просто у всему. Здравствуйте, товарищи полковники. У меня один вопрос. Скажите, пожалуйста, по вашему мнению, какие проблемы вооруженных сил скрыла специальная военная операция на Украине? Что удалось решить? А что предстоит решить в первую очередь? Ну, ну что, Миша, палки, нач начинаем что? сначала. Начинаешь сначала, Миша, пальцы загибаю. С беспилотниками вначале провалились, а ты продолжи. Да. Со связью провалились. Беспилотниками провалились. Со с артиллерийской, связью провалились. С артиллерийской, артиллерийской с контр... провалились. С контрбатареев борьбы да. провалились. С самбудированием провалились. Да, Ой, ну, не ну, говори. <с они вообще там как партизаны за свой счет одеваются. Угу, с да. транспортом, я бы сказал, что тоже провалились. Еще с войсковой Ой. разведкой провалились. Выбросили да. десант на неподготовленную в Гастове площадку. Площадь. Их от, от пуза положили, да. И также, когда наши колонны двигались в направлении там, Харькова и так далее. А они боевой устав не читали. Да. Тоже провалились. Походного, походного охранения нет, головного да. нет. Ну, звісно, в тому, що говорили, що нас будуть цветами, з с музикою, з песнями з плясками встречать. Тоже пальці ну, польстились на это. Да. А могли би Харків прибрати, тому що спецназ туди зашов, а вийска й не подержали. І виявляється, будівництво мостів та дитячих майданчиків на Росії заважає виключно одне: велика кількість живих мужчин на Росії, тому їх масово відправляють у чужу країну вмирати. Вбивати та руйнувати, зокрема, мости та дитячі майданчики. Принаймні, такою логікою керувався оцей голова Моршанська Олексій Баніков, коли намагався пояснити сестрі, вбитого в Україні військового окупанта, навіщо ж той взагалі загинув? Щоб наші діти зараз віддихали в літніх лагерях, щоб горд наш бол устраивався, щоб були спортивні площадки, щоб мост нас наконець ремонтував, щоб набіжня у нас була. Вот за все за это погиб ваш брат. Органчик очередного главы, да, города Глупого очередного, это подробности уже психологически. Тут важнее эта женщина, вот эта сестра, которая молчит и плачет. Тут важнее, что никто не схватит его за грудки и не крикнет ему в лицо. Скормленный, какое благоустройство, какие спортивные площадки. Вы мешали построить спортивные площадки, Двадцать легендарных европейских против которых мы воюем. За что погиб этот парень, твой брат? Кто мешал спортивным площадкам благоустройству, мост починить через реку? Украинцы мешали. Украинцы? Запад з гендерами лишніми. Хто це все діло? Що чеді мели? Це було б смішно, якби не було так трагічно, головним чином для нас, українців. Адже саме ось ці всі росіяни продовжують нести руйнування та смерть. А це ось мешканець Білгородської області, який каже, що не знає, що ж йому робити. прилетіло, куди мені звернутися? машину побіла, двері, стекла. Колесо, стекло, при этом? Куда, куди? Йди до свого кремлівського диктатора, який розпочав війну, і проси його зупинитись. А ні, як бачимо по його футболці, мозок там відсутній. Здравствуйте, Рудович. у нас в станиці такої то Краснодарського краю були два прильоти. Горело вроде нефтебаза. Руководство за що все регулировано. Жертв нет. Ну, ну. А что, никто не понимал, что по нефтебазе будет атака? Нет, вот, вот про просто скажите мне, это бином Ньютона такой? Ну прям бешенство охватывает. Ну, реально бешенство. И это еще постоянное. Ну вот. А может, все-таки об обойдется, может, все-таки как-то. Ну, прекратите нагнетать. Да не прекращу я нагнетать! Но ну, я просто вижу, что идет, но ну, неужели это так сложно понять всем остальным. Но ну, не обойдется. Ну хватит уже радуги, мыльными пузырями. И думать, что можно отсидеться. Война, к сожалению, но придет в каждый дом в том или ином виде. Будет идти только по нарастающей. Врать себе надо прекратить уже. Прекратить себе врать и смотреть, что идет война. Поэтому должны быть готовы к этому люди и города. Должна быть карта объектов, которая очевидно представляет основной интерес врага. И сделано все для того, чтобы защитить. Воспитывать воина, защищать территорию, защищать объекты. А не успокаивать розовой водичкой От полового бессилия, говоря, что все сбито, а та бломка возник пожар на небольшой площади. Но все уже погашено, а свети ні. Ну его просто нет. Он нешов. І, і ось знаєте, я звичайно вже багато чого бачила та чула, але ось це максимально бридко. Ось той самий ядерний електорат Путіна. А я смотрела по телевизору встречу Моди с Путиным, и я так позавидовала Моди, что я не представляю, а так хочется обнять Путина и посидеть с ним, поговорить минут 15. Я тоже б, хотела бы встретиться с Путиным, сядем с ним на террасе, накрыт стол, общение, так приятно. А я бы при встрече с ним одела бы новое свое платье. І коли йдеться про ядерну зброю, то насправді ті мають на увазі ось цих зет патріотів, яких там просто цілі мільйони. І Їх зазумбованість можна дійсно порівняти зі смертоносною зброєю. Друзі, на цьому все обов'язково пишіть ваші коментарі. Для мене це дуже важливо. І чекайте на наступний випуск.